Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Камши-Укшара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Спустя 30 лет международный Сухумский аэропорт принял первый рейс Москва-Сухум. В Русдраме идут последние репетиции перед премьерой спектакля «Земляника» по произведению абхазского классика Джума Акуба. В ресурсном центре Россотрудничества города Сухум прошло комплексное мероприятие для школьников столицы и города Гал. Спустя 30 лет международный Сухумский аэропорт принял первый рейс Москва-Сухум. Это событие стало поистине историческим. Помимо удобства для жителей и гостей республики, открытие аэропорта будет способствовать улучшению экономического состояния республики. Среди тех, кто встречал первых пассажиров, была Гугуца Вардания. Долгожданные годы, часы, минуты. И вот в небе над Сухумским аэропортом появляется первый за 30 с лишним лет международный пассажирский рейс. Жители страны замерли в ожидании. Журналисты со всех абхазских и российских СМИ выстроились, чтобы запечатлеть это историческое событие. Наш самолет прибыл в международный аэропорт Сухум. Эти слова впервые за 32 года прозвучат в небе над Сухумом. Тестовый рейс – это подготовка к предстоящему прямому авиасообщению между Абхазией и Россией. В 13:35 самолет авиакомпании ВТ «Аэро» приземлился в аэропорту Сухума. Первый рейс из Москвы, как это принято, обливают струями воды, так что над фюзеляжем получается нечто наподобие арки. Это добрая традиция, как символический способ осыпать самолет удачей. Аплодисментами и зажигательными абхазскими танцами Сухумская воздушная гавань встречает своих первых гостей. На тестовом рейсе из московского Внуково в аэропорт Сухум прибыли абхазские студенты, обучающиеся в российской столице. Они делятся своими эмоциями и, конечно, радуются, что теперь смогут приезжать домой чаще. Наш полет состоялся успешно. Мы получили массу положительных эмоций. Открытие аэропорта имени Владислава Арзенба, конечно же, создаст новые возможности для Абхазии. У нас только отличные впечатления, эмоции. Все прошло благополучно, удачно, все было отлично. Я просто с первого курса бакалавриата занимаюсь общественной деятельностью активно в вузе. И вот спустя 4 года, считайте, мне выпала такая уникальная возможность посетить Абхазию первым рейсом и первым фактически сойти с трапа вместе со своими друзьями, коллегами. Это достаточно необычно приземляться не в Сочи, а в Абхазии, так как пейзажи разнятся и ощущения совсем не те. Мне кажется, что их достаточно сложно простыми словами описать. Но это, наверное, самые чистые человеческие эмоции, радость. До войны аэропорт был важным транспортным узлом. Здесь совершались рейсы во многие города СССР, а вертолеты летали в разные поселения Абхазии. Пассажирооборот составлял летом до 5000 пассажиров в сутки, зимой до 1000 человек. Великолепная взлетно-посадочная полоса, где можно принимать любые самолеты. Выгодные географические условия. Аэропорт практически всегда открыт. Хорошо организованная служба управления движением, современное оборудование. А посмотрите, какой аэровокзал для пассажиров здесь создан после реконструкции по плану социального развития Абхазии. Уникальность воздушной гавани в том, что взлетно-посадочная полоса аэропорта позволяет принимать практически все типы гражданских самолетов, как со стороны моря, так и со стороны гор. Взлетно-посадочная полоса является одной из самых длинных в СНГ и составляет более 3 километров. Аэропорт практически всепогодный, расположен в колхидской низменности на берегу Черного моря, что обеспечивает посадку с 2 сторон. Последние рейсы в международном аэропорту Сухум совершались в 1993 году. Зал ожиданий Сухумского аэропорта наконец-то дождался своих гостей. Спустя долгие годы здесь непривычно оживленно. Сухумская воздушная гавань рада своим первым гостям. Это пока что временный терминал и зал ожиданий. В данный момент идет ремонт исторической части Сухумского аэропорта.
зданий, входящих в историко-культурное наследие нашей республики. Основную реконструкцию аэровокзального комплекса и строительство административных зданий завершат к лету. В целом сегодня вы, первые пассажиры, смогли в полной мере убедиться в том, что все выполнено качественно, в срок. Сейчас продолжаются у нас работы на новом терминале прилета вылета. Завершаются работы по металлоконструкциям. Сейчас мы завершаем работы по усилению конструкции исторического терминала, переходим к работам внутри исторического терминала. Также завершаем работу над новым входом. Работы по восстановлению аэропорта ведет российская компания «Инфраструктурное развитие». В октябре 2023 года правительство Абхазии заключило соглашение о государственно-частном партнерстве. В рамках подготовки к возобновлению работы аэропорта уже полностью реконструирована взлетно-посадочная полоса, отремонтирован перрон. Также установлены светосигнальное, радиотехническое и метеорологическое оборудование, необходимое для функционирования аэропорта. Это фактическое подтверждение технической готовности нашего аэропорта к приему гражданских судов. Вы знаете, что на протяжении всего послевоенного периода для Абхазии было стратегической задачей открытие аэропорта. И вот сегодня сделан первый и практически главный шаг. Мы приняли первый тестовый рейс. Говорить о значимости подобного проекта для Абхазии, по-моему, бессмысленно. Мы все прекрасно понимаем, что открытие аэропорта влечет за собой развитие социально-экономической ситуации в нашей стране. Если говорить о самом периоде реконструкции аэропорта, а это, если брать практический отрезок времени, это даже не полный год, за этот период мы уже получили прямых платежей в бюджетную систему Республики Абхазия более 500 миллионов рублей. И это только на этапе реконструкции. Я искренне поздравляю весь абхазский народ. Я поздравляю гостей республики, которым теперь будет очень удобно добираться до нашей прекрасной страны. Мы всех ждем и всегда рады гостям. Обратным рейсом в Москву полетят граждане Абхазии, нуждающиеся в лечении в российских профильных медучреждениях. 2 пациента с сердечно-сосудистыми заболеваниями, которые требуются обследования и высокотехнологическое оперативное вмешательство, летят в кардиологический центр имени академика Чазова. 1 пациент летит в федеральный центр челюстно-лицевой хирургии, сопровождает пациентов доктор из Чазовского центра, кардиолог. Все необходимое у него с собой для полета есть. В московском аэропорту Внуково будет встречать кареты скорой медицинской помощи Центра медицины катастроф России. Далее будут доставлены в профильные лечебные учреждения для оказания специализированной высокотехнологической медицинской помощи нашим гражданам. Хотел бы выразить слова благодарности министру здравоохранения Российской Федерации Михаилу Альбертовичу Мурашко. По его поручению не так давно приезжал академик Бойцов, это директор Центра Чазовского имени академика Чазова, осмотрел пациентов в профильных отделениях как республиканской больницы, так и второй городской больницы. Эти пациенты были отобраны с их согласия. Сегодня они отправляются из международного аэропорта имени Владислава Григорьевича Арзенба города Сухум в Российскую Федерацию, в город Москва. Пропускная способность нового терминала 1300 пассажиров в час. Это разгрузит КПП ПСО и сделает Абхазию более доступной для туристов. Регулярные перелеты планируют наладить к началу туристического сезона в мае 2025 года. Исполняющего обязанности министра энергетики и транспорта ряд российских компаний уже заинтересовались сотрудничеством с Сухумской воздушной гаванью. Гугуца Вардания, Рамо Камкия, Абхазское телевидение. Исполняющий обязанности президента Абхазии Валерий Буганба приостановил действие изменений в таможенный тариф Республики Абхазия. С 10 февраля по 10 апреля 2025 года будут приостановлены ввозные таможенные пошлины, внесенные в тариф с 1 января 2025 года, говорится в указе исполняющего обязанности главы государства.
Государственному таможенному комитету поручено в недельный срок представить предложение по приведению правовых актов в соответствии с указом. Министерству экономики совместно с таможенным комитетом необходимо до 24 марта подготовить предложение по совершенствованию таможенного тарифа, включая гармонизацию с тарифами Евразийского экономического союза, а также составить перечень товаров, для которых унификация ставок может привести к росту цен на внутреннем рынке. Контроль за исполнением указа возложен на администрацию президента Республики Абхазия. 7 февраля сняты все ограничения на поставку электричества в Абхазии. Как сообщает пресс-служба Черноморэнерго, энергосистема функционирует в штатном режиме. 90 аппаратов для майнинга криптовалют изъяли в Сухуми сотрудники Государственного таможенного комитета. Неподключенные к сети аппараты хранились в нежилом помещении на цокольном этаже многоэтажки на Гуминстинской улице и принадлежали гражданину Республики Косланция. Запрещенное к ввозу оборудование изъято. Возбуждено дело об административном правонарушении. В новом районе Сухума на улице Керас днем 7 февраля загорелась кровля девятиэтажки. В тушении пожара были задействованы 5 пожарных расчетов. На место прибыли исполняющий обязанности президента Абхазии Валерий Бганба и мэр столицы Беслан Эшба. Пожар был ликвидирован в максимально короткие сроки. Пострадавших нет. Причины пожара и размер ущерба устанавливаются. Российские медики эвакуировали в Сочи новорожденного из Абхазии. Мальчик родился 5 февраля в Сухумском роддоме с патологией легких, развившейся внутриутробно. Анестезиолого-реанимационная бригада выехала за ним из Сочи по поручению главы Минздрава России Михаила Мурашко. Эвакуация прошла успешно. Ребенку оказывают всю необходимую помощь, сообщил министр здравоохранения Краснодарского края Евгений Филиппов. 6 апреля состоятся выборы в органы местного самоуправления Абхазии. Соответствующий указ подписал исполняющий обязанности президента Валерий Бганба. 11 нетрезвых водителей задержали сотрудники ГАИ на дорогах республики в ходе очередного специального рейда. 2 из них были в состоянии наркотического опьянения. 3 человека отказались от прохождения медицинского освидетельствования. Сотрудники госавтоинспекции продолжают специальные рейдовые мероприятия, направленные на выявление нетрезвых водителей. Бирулава Рамин Кутушевич, 1959 года рождения, проживающий в городе Ткварчал, управлял автомобилем в состоянии наркотического опьянения. Хаджимба Беслан Станиславович, 1982 года рождения, проживающий в городе Сухум, управлял автомобилем в состоянии наркотического опьянения. Сильвян Мисроп Сасунович, 1996 года рождения, проживающий в городе Сухум, управлял автомобилем в алкогольном опьянении без водительского удостоверения. Воба Руслан Тондеевич, 1968 года рождения, проживающий в городе Гудаута, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Довгань Анна Владимировна, 1975 года рождения, проживающая в городе Гагра, управляла автомобилем в алкогольном опьянении. Саманджи Зураб Алексеевич, 1956 года рождения, проживающий в городе Гудаута, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Джинджоли Зураб Рудикович, 1990 года рождения, проживающий в городе Сухум, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Накопия Дмитрий Леонидович, 1988 года рождения, житель Сухумского района, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Кюлян Руслан Мисакович, 1978 года рождения, житель Сухумского района, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Агрба Феликс Владимирович, 1965 года рождения, проживающий в городе Гудаута, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Устян Сергей Хачикович, 1991 года рождения, житель Гагарского района, управлял автомобилем в алкогольном опьянении. Агрба Инал Раулевич, 1984 года рождения, проживающий в городе Сухум, отказался от прохождения медосвидетельствования на предмет потребления нарковеществ. Агрба Денис Робикович, 1992 года рождения, проживающий в городе Сухум, отказался от прохождения медосвидетельствования на предмет потребления нарковеществ.
Адлиба Анзор Аполлонович, 1985 года рождения, житель Гулрыбского района, отказался от прохождения медосвидетельствования на предмет потребления нарковеществ. Рейдовые мероприятия проводятся каждый день по всем районам республики. Российские реставраторы прибыли в Абхазию за очередной партией картин, спасенных из пожара в здании Союза художников 21 января прошлого года. По словам специалистов, восстановление работы займет несколько лет. По прибытию в Санкт-Петербург будет организована обширная конференция с участием ведущих реставраторов, где будет проведен анализ нанесенного ущерба каждой картине и приниматься соответствующее решение по восстановлению. Сверяемся со списком, идентифицируем экспонаты, наклеиваем на них порядковые номера из этих списков, чтобы затем можно было их легко опознать для транспортной компании и упаковывать. Готовим небольшие описания сохранности, по которым они будут ориентироваться и готовить уже упаковочные ящики или, не знаю, упаковочные какие-то средства, которые они приведут с собой для упаковки. А какое количество экспонатов вы собираетесь вывозить? Что касается количества, там порядка 100, по-моему, 60 или 180. Что касается самых поврежденных, можно ли их как-то там восстановить, тут вопрос уже дискуссионный, это решается на реставрационном совете, потому что, как нас учили в свое время, картины, поврежденные больше, чем на 80%, их уже нельзя восстановить вот в том виде, в котором они были, тем более, что утрачен фотоархив. Поэтому тут нам уже предстоит обсуждать, в каком виде их сохранять или консервировать. Дело в том, что мы пока не знаем точно, какой объем предстоит реставрировать нам, потому что все эти экспонаты будут делиться между несколькими реставрационными центрами. Третьяковская галерея, насколько я помню, ВХНРЦ Грабаря, потом Институт реставрации Московский и Русский музей в Санкт-Петербурге. Возможно, еще кто-то будет подключен к этой работе, поэтому все зависит, во-первых, от того, какой объем, и, во-вторых, нужны какие-то организационные решения по поводу того, сколько реставраторов будет выделено для этого и где они будут работать. В общем, это еще пока неизвестно. Но, безусловно, что это очень долгий процесс, я думаю, что это много лет. И как вы оцениваете в общем сегодняшнее состояние наших картин? Главным образом можно сказать, что состояние картин стабильно, потому что это наш второй визит уже с коллегой в Абхазию, и тогда мы делали первичные противоаварийные мероприятия. Уже прошел год, и, в общем-то, какими мы оставили картины, зафиксировав эти самые наибольшие травмы, такими они и живут во времени, и это уже очень положительный, в общем-то, момент. И сейчас же нам предстоит только еще раз все проверить, все внимательно посмотреть, картины систематизировать, может быть, разложить на какие-то группы, наиболее пострадавшие. Картины, которые требуют наибольшего внимания при транспортировке, еще раз внимательно посмотреть все возможные проблемные участки, может быть, даже что-то еще укрепить и уже быть спокойными за то, что картины спокойно и благополучно доберутся до места реставрации. Безусловно, перевозка картин – это всегда автомобильный транспорт, и существует несколько предприятий, которые занимаются именно профессиональной транспортировкой произведений, потому что это налагает и особую ответственность, и, естественно, какие-то специальные условия, постоянный климат, постоянная влажность, фургоны, которые климатом оборудованы, это также климатические ящики, специальная упаковка, то есть это целый мир. И, конечно же, этому тоже будет уделено очень большое внимание. В Рустраме идут последние репетиции перед премьерой спектакля «Земляника» по произведению абхазского классика Джумы Ахуба. Премьерные показы пройдут 8 и 9 февраля. Репортаж Алики Трапш. Новый спектакль Русдрама о сухумском обломове диванном критике изобилует поначалу иронией и сарказмом. «Земляника» – это современная экзистенциальная драма об утрате корней, о разрыве города и деревни, матери и сына, о том, как мужчина, который рожден действовать, превращается в инфантильного человека. Данная постановка – это эскиз трехдневной режиссерской лаборатории «Сандро», который прошел в декабре прошлого года и стал победителем. Это абсолютный эксклюзив. Рассказ Джумы Ахуба «Земляника» или «Зимняя земляника» никогда не ставился на сцене. В принципе, в Русдраме, в русском театре
произведения Джума Ахуба еще не шли. В Абхазском театре были спектакли, и он сотрудничал с театром, даже пьесы писал Джума Виссарионович. И для нас это вот тоже, знаете, большая честь, что имя этого автора, замечательного нашего писателя, будет на афише нашего театра, и о нем узнает много людей, много наших гостей Абхазии. Мы этот спектакль будем возить и на гастроли, и на фестивали, и везде имя Джума Ахуба станет вот, ассоциироваться с лучшими образцами абхазской литературы. Абхазская литература и вот такая форма, вот такое решение. Это то, для чего вообще театр существует. Это и есть творческий художественный поиск. Мы всегда должны ломать привычные рамки восприятия, выходить за их пределы. Мы вот этим занимаемся. Спектакль решен в очень необычной манере и форме. Подобной эстетики в Русдраме еще не было. Перед зрителем предстанет национальная драматургия без традиционных костюмов и других этнографических элементов. В спектакле «Земляника» минимум движений. Все сосредоточено на слове и на точности актерских работ. Несмотря на краткость и простоту, в постановке много философских смыслов и идей. Все хорошо, все слабо. А если сын давно не навещал, то по недосугу. Это они, мать и отец, были у него, Бог знает когда. Она, как могла, спасала своего сына. Не хотелось просто делать такую бытовую историю, разыгрывать все по ролям, декорацию делать. Потому что в этом приеме плюс в чем заключается то, что вся, значит, эта вот картинка, которая с ним происходит, она рождается в воображении зрителя. Мне кажется, это очень ценно. Это очень коротко, это длится 45-50 минут, но прием такой достаточно медитативный, сложный, поэтому это недолго и очень внятно и емко. Главные роли в спектакле «Земляника» исполняют актеры Рубен Депелян, Наталья Папаскири, Анна Юригян и Мадлена Барциц. Рубен Депелян играет роль Арзамета. Сам персонаж очень глубокий, интересный, находящийся в метании от какой-то иронии до перепадов мысли о серьезности жизни. Сам является, мне кажется, символом многих современных проблем, таких как потеря, утрата связи с родными корнями, до какой-то эмоциональной и духовной стагнации. Премьера нового спектакля «Земляника» в Русдраме состоится 8 и 9 февраля. Алика Трапску-Гуцавардания, Константин Парулуа, Абхазское телевидение. В преддверии Дня российской науки, который отмечается 8 февраля, в ресурсном центре Россотрудничества города Сухум прошло комплексное мероприятие для школьников столицы и города Гал. Дети посмотрели документальный фильм, узнали для себя много нового и полезного, а также посетили Институт экспериментальной патологии и терапии. Ульяна Рожкова расскажет детали. Труд и наука. Выше этих двух сил нет ничего на земле, писал классик русской литературы Максим Горький. А как же стремительно развивается сегодня наука. В документальном фильме под названием «Будущее на твоей тарелке», который посмотрели школьники Сухума и города Гал, рассказывалось о проблеме питания. На планете Земля проживает 8 миллиардов человек, а через 30 лет нас будет уже 10 миллиардов. Изменит ли искусственная еда нашу жизнь? Инновационная, искусственная, альтернативная. Какая она, еда будущего? Что мы будем есть через 10, 20, 30 лет? Как изменится наша привычная тарелка? Ежегодно 8 февраля в России отмечается профессиональный праздник День российской науки, который был учрежден указом президента РФ в 1999 году. Мероприятие, которое прошло в рамках этой даты, дало возможность нашим школьникам узнать много полезной информации, поучаствовать в экспресс-викторине. День стал познавательным и интересным. Кстати, я хотел бы сказать, что у нас очень хорошие контакты с Академией наук Республики Абхазия. В свою очередь, у Академии наук Республики Абхазия очень хорошие контакты с Российской Академией наук. Я напоминаю, что надежной основой для того, чтобы заниматься наукой, является получение образования в нашей стране.
Учащиеся остались под большим впечатлением от фильма, а кто-то, может, и захочет в будущем связать свою жизнь с наукой. По крайней мере, узнавать что-то новое в таком юном возрасте всегда хорошая идея. Мне очень понравилось. Наука очень быстро развивается. Мне впечатлило меня это. Я бы не хотела связать жизнь с наукой. Это не мое увлечение, но это все-таки очень интересно все равно. Завершили мероприятие экскурсии в Сухумский институт экспериментальной патологии и терапии, где каждый день ведется активная научная деятельность. Ульяна Рожкова, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение. А сейчас прогноз погоды. По сообщению Гидромедцентра, 8 и 9 февраля в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода, местами дождь, туман, в горах снег. Температура воздуха ночью плюс 0,5, днем плюс 3,8 градусов. Температура морской воды 10 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго и до встречи в эфире.